Состоялось специальное заседание Народного собрания Гагаузии, в ходе которого были рассмотрены два вопроса: об утверждении структуры и персонального состава исполнительного комитета Гагаузии и о создании рабочей группы по обеспечению в рамках конституционных норм функциональности автономного территориального образования Гагаузии и положений законодательства Республики Молдова об особом правовом статусе АТО Гагаузия. Процедура утверждения состава исполнительного комитета вызвала споры. Некоторые комиссии предложили утвердить состав исполкома списком, другие рекомендовали Народному собранию Гагаузии провести голосование персонально по каждой кандидатуре. В итоге большинством голосов присутствующих на сессии депутатов Народное собрание приняло решение голосовать сразу за весь предлагаемый состав. Глава автономии сообщила об основной задаче, которую ставит перед исполнительным комитетом. Самая главная основная задача, которую я ставлю перед новым составом исполнительного комитета, это продолжить те программы, которые мы начали и отработали в течение 2 лет. Я говорю в первую очередь об экономических программах по поддержке среднего и малого бизнеса. Я говорю о наращивании нашей бюджетной составляющей, конкретно о доходной части. Я говорю о том, что нам в этом году предстоит заложить очень серьезный фундамент в экономическое развитие региона. И отдельно хочу остановиться на развитии 2 промышленных парков, которые будут в Гагаузии открыты в этом году. Это промышленный парк Камрата и промышленный парк Чедерлунги. У нас достаточно серьезные планы и инвесторы в части того, чтобы в этом году, к концу года, уже были открыты рабочие места. Председатель Народного собрания Гагаузии пояснил, что весь состав готов работать на благо автономии. Мы начали быть участниками программы регионального развития, программы Европейского Союза. И у нас хорошие сейчас условия для того, чтобы развивать отношения и с регионами Российской Федерации, и с Турецкой Республикой, и с Европейским Союзом. Поэтому все эти преимущества надо использовать, а без наличия функционального института исполнительного комитета Гагаузии это делать невозможно. Поэтому мы сегодня поддержали исполнительный комитет, который предложила глава Гагаузии, которая будет претворять в жизнь программу исполнительного комитета Гагаузии. Я уверен, что все коллеги поддерживают исполнительный комитет Гагаузии. Просто у некоторых было свое мнение, как процедура голосования. Но я уверен, что каждый из них поддерживает в общем исполнительный комитет Башкана Гагаузии для того, чтобы претворять в жизнь те планы, которые есть. Также в ходе заседания были определены члены рабочей межпарламентской группы. В нее вошли Георгий Лейчук, Сергей Чимпаеш, Екатерина Жекова, Наталья Шошева и Григорий Кадын.